Enemba jest to rynek gier, gdzie możecie kupić klucze po naprawdę niskich cenach. Zapraszam Was do rejestracji i do odebrania bonusu. A z kodem Mateo dostaniecie 3% rabatu na wybrane przez Was produkty. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jest posadami, ławka, ławka, ławka. Leży? Leży sandwich. Okno jest. Schody. Dżungla jeden. Schody, schody, schody. Schody i ja sandwich stoję. Jest w łączniku jeden. Prawo łącznik, CT prawo łącznik, CT dżungla. Nie no, bity jest. Wyszedł pas. Nice. Paka na gale. Nice. Skalafol! Witam Skalafol. Konsumentów! Yeah. Door. Wind back up. Nice. One is 1 HP, guys. One should be oiler upper. I'm pushing from Ivy. Flash backline. Walls. Here is summit or oil. Don't see them. The net behind oil. Far is clear. This guy should be low. Lower. 1 HP. Lower. Upper. Oh yeah, yeah, well played, man. Safe. Good job. Anyway. Fuck, their economy is so... so shaky. Kasia została. Duś. Dwor. Zagram sobie te venda, nie będę dyżą. Czy dyżą? Ja dyżą. Dawać. Go, go, kurwa. O Jezusie. No, trolujemy, chodźcie. Uciekaj, chyba heaven poszedł raczej. Raczej, to. Bo Kevlar save'uje, no. Też możliwe. Za niebieską. Za niebieską. Był za niebieską. W tym garażu. Dawaj, tusimy, tusimy. Czadzi tam. Oj. O Boże. Zresztą podnosiliście, nie? No ładnie rozdał. Szkoda, że po rundzie już. Zaczniemy górę? Yeah, okay. I'm fucking be now. Be two people. Dead. It's all good, it's smoke. Lower. Flashbang is coming on, it's Kipper here with the USP headshot coming in. Gets himself one, Letney is able to reply back and Furlan with the frag. 3v3 and Letney will tap the way ahead. Furlan, Sparrow and PHR into the 3v3 retake and Furlan's got himself a headshot. Dropping Nexa. Letney and Hunter into the 2v3. Just got to hold on. They haven't really got that grid of a setup coming into the post plant. Both players locked inside of the site. Starting to Hunter to land these headshots. Seen he can do it. See if he can show it here in the pistol though. As Furlan's going to check towards me and realize it's empty. And because of this, that's a lot more time. Letney will be dropped inside of the site. Hunter with the quick tap with the Glock. Another one coming in. And what is that from Hunter? A triple coming in. And he just taps them all away for 6 here. Hey, clear. One city now. I'm not pushing up, I'm not pushing up. Go out, go out. Step, you need to step, you know? I'm coming around today. One CT, one in B. Okay. One should be 50 HP or something. One CT. Yeah. You have any nades? Outside B. Stay left, stay left. Could be one close CT as well. Be careful, this one. I'm only offering a CT. That should be city. He's city right now, maybe he's jumping short behind me. Maybe element. City call, city call. One's like half HP, the gap is up. There's a monitor. Nice. They're not gonna check him.
You did a so great job, Kerrigan. Nice mastermind. Good job, Kerrigan. It was great. On the team here. Could be in time or smart. I'm already fast behind them if they're in team here. I'm watching all of them. One down pop, one team here, I got one. Team pop. That team here. What the fuck is going on? One was pop. Open the door. One was short and one was near the water. And one of them is. What? Go, Meister, you can do this. 8 bullets, bro, it's too late for me. I need 8 bullets? Not enough? I planted. Bomb has been planted. I told you, man. Well played. Пак даже не подозревает то, что в принципе дефьюзки сейчас отпустили позицию мида. Идет перетяжка под точку А. Как мы видим, три игрока будут выходить через палас. Сплит точки А, и в принципе выглядит он довольно-таки с рабочей стороны. Именно для дефьюз кидс. Что ж, выход номер один. Бернард будет чекать позицию под апартаментами. Не чекает. Однако Нека выжигает. Здесь все-таки дэмэдж влетает. Гида нашел размет. Лунатик. Хорошая позиция на стерсах. Может все еще поработать со своего снайперского девайса. Неплохой фазумчик взлетает. 15 секунд до конца раунда. Здесь нужно тащить. 1 в 2. Гида уже находит один фраг. Бомбу есть шанс подобрать. И в принципе распетлять эту 1 в 2 ситуацию. 1 на 1. Бомба будет останавливаться. У Лунатика есть все понимание своего оппонента. Начинает пушить с пэдл 150-го. Делает фейк. Не услышал все-таки своего оппонента. Нет, Гида, слишком агрессивный выпад. И это 7-й раунд для Пакта. Однако выглядел он довольно-таки перспективным. Конечно же. Хотя рано списывается счетов. Даже в этой половине могут забрать восьмерочку Diffuse Kids, выиграть первую половину. Верится, конечно, трудно, однако плотные матчи все-таки, надеюсь, мы здесь увидим. Раунд номер 10. Нек опять в излюбленной позиции, опять он находит фраги. Сидное прикрытие, вин. Нек уже трипл килл, все по головам летит. И четвертого забрать еще можно. Лунатик включается снайперской винтовки, также находит фраг. Спокойный 8-й раунд. Четырехкратное преимущество. И принимает решение его, судя по всему, повторить. Только теперь уже не будет Ларка под мидлайном. Постарается отыгрывать только через Б-апартаменты. Как мы видим, Бернард уже подставляет свое плечико. Один фраг есть, пропустил здесь собу своего оппонента. Однако второй шот есть, третий шот есть. Отлично работает. П-250 достает, батит. И Веги прикрывает своего тиммейта в этой ситуации. Да ему и прикрытие, судя по всему, здесь не нужно. Гида нашел единственный размен. Но ситуация, опять же, 1 в 5. Ты нашел одного, у тебя нет бомбы. Здесь вся позиционка идеальная. У Пакта к тебя еще и в спину закрывает Лунатик. Спокойный выстрел. 11 раунд для поляков. Вот его откидывают. Красиво. Только они 8 хелспоинтов уже потеряли. Ну ладно, не такой значительный дэмэдж. Выход начинается прямо сейчас. Под флешки врывается. У нас дефьюз кит. Серьезно, хаешку скушал здесь Бернард. Совладался своей стрельбой между. Есть информация о том, что под апартаментом никого нет. Однако Сидней с позиции фарбокса нашел уже дабл. Трипл также нашел. Дезерт Игл достает еще голову ставит. Да что ж такое-то? Это эйс. Эйс от Сидней, отличная стрельба. Как с Ауга, так и с Desert Eagle. Diffuse Kids бегали, везде ему спину подставляли. То есть я не уверен, что я вообще видел это когда-то. Стак в коннекторе. Мне интересно, как он действует вообще. Давайте посмотрим. То есть игрок зигзага сейчас будет пикать, и тут такая королевская башня. То есть Веги уже заходит с джангла. А вот этот момент они, судя по всему, вообще не читали. Однако Гида вместе с своим тиммейтом нашли хотя бы один фраг. Пытаются затыкать еще одного. Глок или Юст? И Глок выигрывает перестрелку. Веги 7 хелспоинтов. На это смотреть. Хочется верить, то, что они его выиграют, но GoTV все про спойлер. К сожалению. Нек находит одного, Веги закрывает другого, показывает нам Лунатика, который горит, и мог серьезно сгореть. Здесь все 100 хелспоинтов потерять. Что ж, Клейс остается последним выжившим игроком коллектива Diffuse Kids. Он делает клатч. Мы посмотрим овертайм, где Diffuse Kids выиграют. Без шуток. Серьезно. 1 в 4. Прямо сейчас на ваших экранах. Бомба стоит. У него, в принципе, секунд 15 осталось, чтобы найти четверых оппонентов и задефать бомбу. Он врывается, не убивает. Ну, nice try. 16-3, дорогие друзья.
want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game a veteran better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they're hearing me laugh. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground.